Словно под небеси, светом волшебным все озарено, силы потайные за тобою слышали, княже судьбы твоей тайна открывается. Отверженная широкая русская душа. Ее вечная мечта о счастье проходит через всю ее жизнь, приводит ее на костер и через костер в вечность. И аллилуйя в Хованщине звучит не как отпевание, а как свадебное прославление. Она проводит Андрея через огонь, через костер, очищает его душу от измены. Она не боится идти на костер. Ее душа все время в огне. Thank you.